Там, наверное, надо аккуратно дернуть за веревочку, да, за хвостик потяни, за хвостик. Друзья, помогите мне. Ой, Помогли, друзья? да. Надо решать. Ой. Покажи, как яичко называется. Чё? Маша и медведь, да? Да. Угадала. Маша. Нет. Там мы слушали. Ой, Что там попалось? там мы слушали. Инструкции? Да. Что за инструкция? Ой. Опять! Попался Мишка? Да, опять. И попалась такая игра с наклейками. А где его треща? А где его треща? 22 многоразовые мягкие наклейки. Детям от 3 до 7 лет. Да. Игра Это с наклейками. наклейки. Да, игра с наклейками. Будем играть, да? Потом поиграем, когда посмотрим, что нам попалось. Что там еще есть в яичке? Посмотри. Ой, опять! Опять мишка. Шахтиком. Вот такая вот игра. И вот такая вот целая куча наклеечек. Ну попробуй одну наклеить, как она клеится. Там написано, что наклеечки многоразового использования. То есть их можно потом переклеивать. Ой, а куда? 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 Сумочку? Не знаю. Давай попробуем. Вот Мишка любит малину? Да. Еще грибочка. И грибочки любит Мишка. Да? Ой. Грибочки любит ежик. Да. Вот мы сюда наклеим ежика, который любит грибочки, да? Ой. Ам-нам-нам-нам-нам. Как Ням-ням-ням-ням. еще? Дай. Будем пить чай. Самовар вот принесли. Вот такое. А куда надо? А куда ты хочешь? Давай попробуем, куда ты хочешь. Что это? Покажи. Такситуальский. Это у нас клубника. Да. Клубника должна расти в саду, да? Как у Да. бабушки. Ой. Еще сумочка. Куда надо? Это значит, Маша варит варенье на печке. Ты варись варенье, да? А я буду... А это куда? Яблочко. Яблочко, а куда ты хочешь? У мишки. У Мишки яблочко будет, да? Как у нас. Еще Давай наклеим Машу. Давай. А я морковка. Может, я поломаю? Кто такая Маша веселая, да? А куда надо? Морковочку? Да. Не знаю, давай попробуем сюда. А-ка. Придет зайчик, Мишка угостит его морковкой, да? А куда надо? Вот туда. Куда? А куда ты хочешь? Мишка. А тут такая бабочка летела, крылышками Давай. махала. И на Лену прилетела. Я люблю тебя. А куда надо? Надо ее сюда. Давай сюда попробуем. Да, наверх. Она тоже хочет варенье, да? Да. А я буду вот
Сиська. Да. Ну Куда? куда ты хочешь, туда и клей. Куда ты думаешь надо наклеить? Сюда. А почему сюда? Ой, Может сюда? да. Ну давай попробуем сюда. А еще вот это. Кастрюльку? Еще для одного варенья? Да. Давай, прикольно. Давай рядышком поставим, чтобы далеко не ходил Мишка, да? Ой, а мышку прикрыла. Ну как это на голове кастрюля будет у Мишки? Так некрасиво. А почему? Ну, что это такое? Ну а что ты вообще на Мишку приклеила целую кастрюлю? А я не Варенье. знаю. Мишка весь в кастрюле. Ему так тяжело будет. Ну как? Ты представляешь, Мишка будет с двумя кастрюлями ходить по лесу? Так всех зверей распугает. Давай лучше на клубничку наклеим. Ой, покини. Ой, папа. Давай ему наклеим лучше клубничку сюда. Да? А что вам будет ходить по группам? Ой, сегодня вам будет ходить лисиком. Ой, Тут вот еще ягоды какие-то. Давай куда-то приклеим красиво. давай Давай вот сюда, вот Маша. сюда. Маша, вот ягоды, да? А куда кастрюлю? Кастрюльку? Да. Давай кастрюльку приклеим сюда. У Маши. У Маши будет кастрюлька, да? Еще последнее это осталось. Оп. Тут еще есть помидоры. Еще морковка. Так, еще клубничка. У Мишки целый сад клубники, да? А там еще. Игрушка-приколюха. А Куча куда? наклеек. Это точно будет умничка ходить просеком. Еще логика. Может, ты скушаешь? Да. Ням-ням-ням-ням. А люблю это. А Клубничку куда любишь? надо приклеить? А куда ты хочешь, туда и клей. У Маши. У Маши. Пусть Маша гуляет, да? Нам-нам-нам-нам. Ням-ням-ням. А где еще она клейка? Все, где закончились. наклейки? Закончились наклейки. Еще перси. Нет, все закончились. Давай дальше смотреть, что там попалось. Что? Так, что там тебе еще попалось? Блокнот. Для рецептов, как варить варенье, да? Да. Блокнот с Машей. Давай колем. Да это просто блокнот, что там открывать? Давай дальше смотри, что там яичко попалось. Давай колем. Такой вот блокнот. Опять Маша. Маша попалась. Опять Маша. Любишь Машу? Да. Она опять попалась. Идет ее. А ну смотри, кто там еще в яичке прячется. Сейчас, подожди. Оп. Опять! Еще Маша? Да. Да сколько же у тебя будет Маш? Целая куча. Синдова. И больше там остались киндеры. Я буду огревать киндеры, а ты зеленый мишка. Ложи туда яичко наверх. Наверх. Она упадет. Подписывай на мой канал. Красный кнопочку. Давай. Еще люблю.